Снова ночью ветер гуляет и стонет. Меж домами зажат, как в кулак. Может, его кто обидел? А может, что-то у него не так? Мне с ветром гулять впору, но и от ветра бывает горе. Холод и ветер гуляют по Руси, мне с ними придется идти. Зима на снежных лапках идет, с ребятами в снежки бой ведет. Только я иду одна, Божия раба. Говорят, судьба. Не спорю я, судьба. Как холодно зимой. Куда мне рваться? Придется вот такой, как есть, остаться.